Всем привет! Сегодня монтируем заземление безмуфтовое из оцинковки для частного дома. Комплект 6-метровый, обычный монтаж. Здесь попался очень лютый грунт. Перфоратор Hilti TE60 еле-еле забил 5,5 метров. Дальше пришлось лишнее отрезать, потому что уже в течение получаса монтаж происходил просто на одном месте. Также, в свою очередь, плюсы такого грунта — это то, что сопротивление будет практически идеальное. Делаем замер прибором, располагаем штыри, фиксируем, и замер показывает отличное сопротивление 3,8, грубо говоря, Ома. Прибор до этого откалиброван. Делаем муфту,